東京国際エアポートへようこそ。Welcome to 東京インターナショナルエアポート。ただいまサブラインホーム100便ご搭乗の最終案内です。ご利用の方はКучира, Дозо, прошу следовать за мной. Но я пропущу свой рейс. Сюда, прошу вас. Паять мой кузов. Если это из-за крюка, то его потому в декларации нет, что он свой, родной. Вот, он приделан ко мне. Я тебя знаю. Это ты голой покрышкой на автоагент. Наконец-то я могу представиться. Финн МакМисл, британская разведка. Просто мэтр. Американская сборка. Где служите? ФБР? Лэндли? А где что сломается, так я, значит, там и есть. Тоже кое-чего умею. У меня черный кожух по гайке дзюцу и по кардадате первый дан. Показать тебе связочку? За вами хвост. Значит, захват за капот, выдергиваешь кукумулятор и предъявляешь, чтоб у него колеса со страху спустили. Зовется «Прости меня, друг Луиджи, обознался в потьмах». Вон он, смотри! Ой, ладно. Слушай, покати мне, пожалуй. Мне ж домой лететь надо. Не волнуйся, куда надо, доставим. Держись! И правда, первоклассный сервис. Даже кузов никто не досматривал. Там твои напарники по выступлению. Такой вид, будто хотят догнать и что-то сказать. Давай вперед, только не вздумай останавливаться. Вау! У тебя там что, мотор чихай? Финн, это Сид, иду на полосу. Ниже меня. В случае чего ты мне сам не велел сбрасывать скорость. Вау! Больше вещички в багаж не сдаю! Ты вовремя. Торопился. Ой, соляру мне в бак! Это ж моя воображаемая подружка! Давай скорее сюда! Ну, гляжу, я пробудил в тебе серьезное чувство, красавица! Вон чего ради свидания выдумала! Что это? Держись, Сид. Давай, Финн! Сейчас или никогда! На взлет! Когда ты получишь это письмо, я уже буду в самолете на пути.